Коллеги, добрый день. Хотел бы я рассказать о том, чему Борис Михайлович меня не научил, а о том, от чего он меня отучил. Дело это было в 93-м, может, 94-м году, я точно не помню. Поехали мы как-то с Борисом Михайловичем на охоту. Да шучу, ну какую охоту, у нас же бизнес. Мы поехали в банк. В банк город Рига. Открывать наш первый валютный счет нашей селы. Ну, за один день мы не управились. Пришлось остановиться. Сняли президентский номер в гостинице Кемпинске люкс. Да шучу, какой номер. Просто хороший отельчик в центре города. Ложимся спать. И тут я начал страшно храпеть. Борис Михайлович не сильно ругался, в общем, всю ночь не давал ему спать. Утром спускаемся на завтрак, намазываем черную икру, как обычно. Шучу. Обычно континентальный завтрак. Яичница, бекон. И Боря сделал такое лицо, как у Кашпировского. Смотрит на меня и говорит: Паша, больше не храпи. Не поверите, 27 лет прошло, я перестал храпеть. Боря отучил меня от этой дурной привычки. Борь, спасибо. От меня и от всех моих близких. Я больше не храплю. По крайней мере, в твоем присутствии. Всем спасибо. Счастья, свободы.